Я подогрел себе отвар шалфея. Больные зубы не дают мне жить. Была бы у меня подруга фея. Так нет же, не с кем даже покурить. Соседка пилит. Соседка пилит мужа без умолка за то, что в доме нету ни рубля. В уголосок визжит, как кофемолка. Но правда бедра будто тополя. Утихли зубы, с горем пообедал. Влетела муха, села на белье. Хотел убить. Потом прогнал к соседу. Охота руки пачкать от нее. Решила от скуки съездить на работу. Надел пижаму, шляпу и пальто. Зашел к соседке. Попросил чего-то. Она дала. Но, видимо, не то. С утра вернулась муха. Вот зараза. Зубный лопять. Я был на все готов. Я врезал мухе в глаз. Видать, промазал. Рождался грохот. Вызвали ментов. Менты явились с бодрой походкой, приписали драку и разбой. Я долго отбивался сковородкой и говорил, что я не голубой. Потом сидел на нарах, я краснея, и к синяку прикладывал пятак. Была бы у меня подруга фея, и все, наверное, было бы не так.